Привет! Это рубрика «Мотозона». Начну с краткого пространного размышления. Мотоцикл мечты. Это понятие мы слышим часто, как правило, от новичков в мотомире. И надо сказать, что вот этот самый мотоцикл мечты это действительно странная такая мыслеформа, которая очень сильно зависит от того, кто эту самую мечту вынашивает. Как правило, мотоцикл мечты есть у новичка, который недавно получил права. Но в большинстве случаев это какой-то байк, который он увидел на улице, влюбился, хочу такой. То есть мечта есть, но она не является собой нечто, знаете, такое вот исключительное. Скажем, вот такой Харлей запросто может быть мотоциклом мечты для человека, который открыл категорию А, чтобы кататься на круизерах. С опытом все становится интереснее, но иногда люди как бы слегка устают от гонки за эстетикой. И часто для человека, у которого уже огромный скилл в мотомире, оптимальный мотоцикл – это какой-нибудь туристический байк, на котором можно далеко поехать. Это какой-то удобный для города небольшой компактный моток, на котором просто банально несложно ездить, который хорош с точки зрения транспорта. В редких случаях в человеке остается жив романтик. И тогда опыт и вот этот самый романтизм, что ли, они дают удивительные эффекты. Человек действительно рождает мотоцикл мечты, но это уже не копия какого-то другого байка, который он видел на улице. Это действительно нечто новое, нечто такое, чего прежде не существовало. И вот этот совершенно потрясающий Харлей – это мотоцикл мечты для Эльдара из студии Garage Guys Custom Workshop. Если я не забуду, я ссылку в описании оставлю. Если не оставлю, напомните в комментах, я ее туда положу. Но в принципе Garage Guys – это можно просто загуглить и все найти. Давайте посмотрим детальки. Их здесь огромное количество. Новинка для вас, ребятушки. Part number 710. Это новая марка мотоциклетного моторного масла. Масло действительно современное, действительно технологичное и интересно сделанное. Потому что в отличие от многих других марок масла, оно не теряет свои характеристики ни через 1,5, ни через 2, ни через 3 тысячи километров пробега. Больше того, вам скажу, эффект от работы этого масла можно даже услышать и почувствовать. Ну, на самом деле мы же здесь просто занимаемся заменой масла, то есть разными ТОшками. А ощущения и все остальные вот эти вот чувства, как масло работает, мы получаем как бы обратной связи от клиентов, которые уже попробовали, которым заменили, предупредили, рассказали, показали об этом масле. То есть люди, которые ездили у нас в этом году на юга, масло не кипит, температура не повышается. То есть были случаи, если масло плохое, то есть составляющие масла хромают, наши моторы, так как они воздушники, они начинали вскипать, начинали промаргивать маслом и все остальное как бы. То на этом масле ни разу ни один мотоцикл не вскипел, даже на югах, где температура была высокая, и масло не промаргивало. Это масло сделано на основе ПАО и эстеров. Это как бы современный инновационный продукт, поэтому живет оно намного дольше, работает лучше, надежно защищает мотор от задиров и вообще по многим характеристикам сильно опережает конкурентов. В общем, part number 710, ссылки в описании. Ну а мы продолжаем про мотик. Базовая идея мотоцикла изложена вот в этой краткой надписи на заднем крыле. Дело в том, что перед нами, ну вроде бы, Харлей, мы его узнаем сразу. Тут тебе хром, тут тебе знакомые формы, тут тебе весь этот антураж. Но, с другой стороны, попробуйте отыскать тут хотя бы одну деталь, которая осталась по-настоящему нетронутой. И сделать это на проверку не так просто, потому что даже мы к винтам присматриваемся и понимаем, что их скрыли гильзами. Причем это не что-то напоминающее гильзы, это на самом деле вполне себе настоящие гильзы, которые когда-то давно были патронами. Но если говорить о самых интересных находках, то они опять же отсылают нас к базовой концепции. Сделать мотоцикл максимально классическим и олдскульным. И некоторые вещи ровно для этого, скажем, вот такой железный ящик для инструментов, вероятно, это деталь, которая отсылает нас к довоенным, ну и послевоенным мотоциклам. Еще одна деталь такого характера. А вот этот рычаг. Я думаю, что даже не каждый сразу поймет, что это такое. Хотя, ну, недолго подумав, наверняка догадается. Это рычаг переключения передач. Разумеется, в изначальной версии Fatboy ничего подобного не было и быть не могло. Но Ильдар таки ее сюда приладил. Опять же, не только для того, чтобы добавить олдскула, хотя, в принципе, ручное переключение передач, опять же, где-то полвека назад и больше, было практически на всех мотоциклах. Это еще и, так сказать, фишка, которая делает мотоцикл уникальным. И вот что есть, то есть. Такой рычаг я, кажется, вижу впервые. Мотор, естественно, максимально нестандартный при всем своем классическом виде. Объем 120 кубических дюймов или 2 литра, ну, почти
ровно. Что касается его начинки, там все очень сложно, и здесь правильно передать слово создателю мотоцикла. Мне попался Harley Davidson Softail Fatboy CVO-шный. В принципе, это достаточно очень крутой мотоцикл, но захотелось чего-то уникального, как это обычно и бывает во всех кастом-мастерских. То есть Fatboy — это легендарный мотоцикл, но тем не менее хотелось добиться чего-то в виде чекана. Ну и мы имеем, что имеем. Моя задача была построить ездовой классический мотоцикл. То есть не просто сделать чекан, которых, в принципе, очень много достойных и у других мастерских, но хотелось, чтобы он все-таки оставался классикой. Для этого в один прекрасный момент мне пришла в голову идея установить шифтер, именно дублирующийся, потому что все мы прекрасно понимаем, если бы он был бы один, ездить на нем было бы очень и очень тяжело. Но дубляж шифтера я установил как дань. В принципе, дань моего почтения классическим мотоциклам, потому что если мы возьмем, к примеру, модель VLA или VLC, то есть на них не было переключателя на ноге, он был именно на руке. Кое-что от себя все-таки добавлю. Вот эти бронзовые накладки по всему мотоциклу разбросаны. Так вот, это единственная деталь такого рода, которая была куплена. Все остальное Эльдар сделал сам. Причем это тот случай, когда надо приглядываться к деталькам. Вот здесь монетка майя, понимаете ли. Тут аж целый календарь майя уместился на этой маленькой детальке. И если долго рассматривать мотоцикл, таких милых деталюшек можно найти великое множество. Но, возвращаясь к теме олдскула, поскольку у двигателя огромный рабочий объем по мотоциклетным меркам, сюда еще и ручные декомпрессоры поставили. Это вот такие кнопки на цилиндрах, которые надо нажать, чтобы мотоцикл завелся. Не нажмешь, не заведешь. Было у меня чуть-чуть свободного времени, и, само собой, как и все проекты, которые выпускает наша мастерская, мы пытаемся их сделать именно уникальными. Потому что, не хватает построить просто стандартный красивый мотоцикл, их много. Поэтому я для себя выбрал мексиканский стиль, который Санта-Муэрте. На самом деле, первую крышку мне ее просто в подарок прислали на Новый год пару лет назад. Я посмотрел, что она очень неплоха. Я позвонил этим ребятам, спросил, можете ли вы мне довыпустить еще несколько вещей, на что они, к сожалению, не согласились, потому что, наверное, были заняты. И я решил делать те же самые крышки сам. Но не в плане производства, а в плане конкретно этого мотоцикла. То есть, если вы обратите внимание на рукоятки, на все бронзовые детали, они выпущены именно вручную, они уникальные, и в единственном экземпляре. Штуки вроде гильз, насколько вы знаете, я немножко увлекаюсь стрельбой, и когда мы были в тире, после того, как мы отстреляли некоторую партию патронов, у нас остались гильзы иномарочные. И вот я все очень ходил и думал, куда же их можно применить. И, как оказалось, они очень прекрасно подходят как колпачки на заводские же болты Harley Davidson. Здесь у нас колесо спецованное, видно распрекраснейшим образом, отчасти потому, что только один тормозной диск. Я, естественно, подумал, что тормозов при таком раскладе должно бы несколько не хватать, но создатель меня разуверил. Мол, все продумано, диски увеличенного диаметра, машинки, правда, остались фэтбоевские, но мастер-цилиндр от Туринга. Сзади, кстати, диск тоже ощутимо больше стокового, прям вот визуально это понятно. То есть с этой стороны тоже все хорошо. Что касается выхлопа, кстати, любопытно, наверняка вам тоже в голову пришла мысль, раз делать мотоцикл вот в таком вот визуальном, так сказать, решении комплексном, то почему здесь нет фиштейлов? Эльдар говорит, потому что у всех фиштейлы. А я не хотел. Я хотел, чтобы он как-то отличался от традиционного канонического чекана, при том, что в целом мотоцикл классический. И были еще кое-какие соображения технического толка, потому что если брать обычные фиштейлы, то с этим мотором, изрядно доработанным, они будут уживаться не без труда. На самом деле, в принципе, в Америке просто очень сильно развита тема не просто кастомизации, но и также там очень много компаний, которые выпускают достаточно интересные моторы под абсолютно, скажем так, разные стили как езды. Каждый может найти свое. В наше время самый, конечно, известный из брендов — это SNS, потому что, они добиваются максимальных мощностей, очень неплохо перерабатывают как системы смазки, так и все остальное. Тот же самый Altima и Reftech, в принципе, это неплохие двигатели, но у них нету такого большого маркетинга, скажем так, потому что у той же самой Altima моторов не так много. И они выпускают не так много деталей, как SNS. Поэтому SNS в свое время стал, в принципе, ведущей из компаний. В принципе, мы сняли заводской мотор, который на нем шел 103-й. Это мотоцикл 2005 года, первый 103-й мотор фактически. Заменили его на мотор компании Jims 120R. Поставили на него головки от Screaming Eagle, для того, чтобы чуть-чуть поднять степень сжатия.
После чего, поездили на этом джимсе, подумали, что чего-то нам не хватает, добавили в него распредвала компании СНС вместе с их же масляной плитой и масляным насосом. И там очень много доработок, которые пришлось сделать. В принципе, это все было сделано для того, чтобы добиться гораздо большей динамики, чем стандартный мотоцикл. Но тут есть такой момент, что невозможно сменить что-то одно, чтобы это не повело за собой остальное. Само собой, мы сменили мотор, настроили его, получилось неплохо, ехал, но теперь у нас получилось так, что слишком много мощности и не хватало коробки. Мы поменяли коробку на Бейкер шестиступенчатый. В принципе, получилось неплохо, но теперь опять-таки был другой нюанс того, что у нас очень много было тяги на низах, даже с избытком, и при этом всем сцепление этого не переживало. Пришлось менять сцепление на баронетовское, прижимной плитой с центробежной системой. И помимо всего этого, для того, чтобы чуть-чуть убрать ту же самую тягу на низах, мы сменили приводной шкив ведущий на более большой, что нам дало чуть-чуть более плавный разгон и больше скорости. Нам позволило это сделать два маленьких момента. Первое, то, что мы использовали в маленьких кругах известные распредвалы компании SNS 625G, они так называемо горбатые. То есть этот вал на холостом ходу, из-за того, что клапана открыты достаточно долго, дает вот тот самый наш чудесный звук карбюраторного мотоцикла. Хотя он у меня на инжекторе, но помимо всего этого на нем установлен блок от американской компании Thundermax, который позволил мне снизить достаточно неслабо холостой ход. Вот в чем проблема таких мотиков? Тут огромное количество деталей, сколько не рассказывай, что-нибудь да забудешь. Лично на меня произвели впечатление вот такие масляные радиаторы. Они мне прежде как-то не попадались. Я понимаю, что вы, ребята, опытные, вы все это знаете. По-моему, прикольная штука. И, кстати, здесь у нас опять же череп в мексиканском стиле и никнейм создателя мотоцикла. И вот такие мелкие фишки, они на самом деле повсюду. Ребята, еще переоденусь в экип Dimox, в котором я езжу в этом сезоне, и попробую чутка на этом великолепии прокатиться. Я сразу скажу, сегодня ездовая часть будет настолько скомканная, насколько это вообще возможно. Дело в том, что мы в центре Москвы, тут какие-то жуткие ремонты вокруг, трафик бешеный, несмотря на выходные, поэтому по маленькому кусочку дороги я проеду туда-сюда, просто ради того, чтобы поставить себе галку в биографии. Согласитесь, когда оказываешься рядом с такой красотой, невозможно отказать себе в этом удовольствии. Но продолжительных покатушек не ждите, к сожалению. Слушайте, к кейп-хенгеру каждый раз надо привыкать, конечно. Потому что, вроде бы, высокий руль, подумаешь, что такого. А нет, в первые моменты как-то жутко прям неудобно. И только капельку вкатившись, ты уже понимаешь, что, в общем-то, никаких проблем нет. Кстати, постоянно спрашивали и спрашивают, а вот при езде с таким рулем затекают ли руки? Меня когда-то самого интересовал этот вопрос, скажу по чесноку, нет, не затекают. И когда ты хотя бы раз на таком мотоцикле прокатишься, тебе даже становится странно, откуда в принципе могут браться такие мысли, с чего бы им тут затекать. Самое главное просто вкатиться, сесть в расслабленную позу и ехать ни о чем не думая, как и полагается человеку вроде персонажа из сериала «Майянцы». Еще один нюанс. Я вот сейчас, похоже, перещелкнул на первую передачу, видите, рычаг чуточку мотыляется. Мне Ильдар сказал, что один из главных плюсов рычага в том, что он позволяет легко найти нейтральную передачу. И включать первую, конечно, приятно, потому что большой массивный рычаг — это интересный аксессуар. Что-то в этом драгрейсерское есть. Кстати, на его взгляд, самая удачная шутка про этот рычаг была: ты, мол, что себе ручник поставил? Собственно, да, на Харлее ручник вот в этом месте — это, наверное, самое необходимое, что только может быть. В принципе, он говорит, что дрифтить на этом мотоцикле без ручника большого ума не надо, потому что дури хватает. И я, скажу честно, пробовать не устану. Я тут все время разгоняюсь на первой передаче. Звук, кстати, роскошный у мотоцикла.
И динамика я вот чувствую роскошная тоже. Но здесь бы на второй открыться как следует. Вот набрать скорость, перейти на второе и бах! Открыть газ как следует, чтобы прочувствовать все это дело. Но, к сожалению, сегодня место для покатушек у нас не самое удачное. Ну и, честно говоря, еще софтейл, та еще штучка, потому что, ну, формально у тебя вроде как есть задняя подвеска, конечно, но, честно говоря, на практике той подвески маловато. Причем это такая вот общая болезнь классических софтейлов с парой горизонтальных амортизаторов, работающих на растяжение. То есть те схемы, где обычный моноаморт, как, ну, в большинстве современных мотоциклов, там все как-то проще и понятнее. Слушайте, я на этом буду и заканчивать. Кататься так уж сложилось сегодня особенно негде. Первое впечатление я получил, а второго, к сожалению, на этот раз не будет. Я поначалу хотел сказать, что не имею ни морального, ни профессионального права этот проект оценивать. Он реально очень крут, но с другой стороны, это все-таки блог, да, и здесь субъективная точка зрения, она как-то не крути на первом плане. Мне вот он жутко понравился, и, возможно, тут есть какие-то невидимые для меня недостатки, но я их разглядеть не в состоянии. Более того, тот факт, что я сейчас вот здесь стою, передо мной Влад Линдерман с камерой, и мы все это снимаем, лишнее тому подтверждение, потому что у нас съемка как-то не сразу сложилась, что-то не получалось, потом что-то не получалось, но всякий раз, когда я визуализировал вот этот мотик, я понимал, что все-таки надо довести дело до конца. Ну, все-таки надо, но он слишком прекрасен, чтобы его не снять. В результате сегодня, ну, наконец-то, все, к счастью, сложилось. На мой взгляд, офигительная вещь, скажу больше. Вот мы говорили про мотоцикл мечты. Вот в моем гараже мечты, да, у меня уже целый гараж накопился, так вот, один из мотиков в нем должен быть в стиле чекана. Но коль скоро я имею некоторый опыт знакомства с такими мотоциклами на практике, я отлично понимаю, что зачастую мотоциклы вот по этому фэншую сделанные, они весьма условно ездовые. А вот в данном случае все несколько иначе. И хотелось бы иметь с одной стороны, да, чекана, с другой стороны, чтобы не только шашечки, но и ехать тоже. И вот такой мотик действительно бы на самом деле хотелось. Да, что есть, то есть. Правда, в прилагаемых обстоятельствах я не знаю, насколько эту мечту можно считать реализуемой, но тем не менее, мечта есть мечта. В общем, на этом все. Garage Guys огромные молодцы. С вас, как обычно, лайки, дизлайки и, разумеется, комментарии экспертов.